место для посадки дуба – вот эта клумба. Леонид Львович Рафельсон отнюдь не сотрудник горзеленхоза, но последнее время ему не дает покоя одно дерево. Самарский кревет задумал восстановить историческую несправедливость и вернуть законному жителю свое место. В конце 90-х строители выкручивали с корнем воспоминания об очень важном человеке, залили их бетоном и поселили обеспеченных граждан. Мы стоим сейчас на том самом месте, где 105 лет тому назад – в сентябре 1909 года Петр Иванович Шаляпин посадил в память о своем пребывании в Сомали дерево дуб. В тот самый год Шаляпин дал концерт в театре цирки Олимп, нынешней филармонии. По просьбе восхищенных горожан он оставил о себе память, посадил дуб. Знаменитый певец посчитал, что убить такое благородное могучее дерево ни у кого не поднимется рука. Но Федор Иванович оказался неправ. В конце 90-х ценные метры в центре города были дороже деревьев и памяти. Дуб распилили, а на его месте вырос дом. Так бы и закончилась эта история, если бы не инженер Самарской филармонии. Это прошлогодний который мы здесь посадили. Вот видите, маленький, да? С ленточкой сигнальной. Пионерский галстук. Так это одна летка. Сейчас я вам покажу двухлетнего, если не возражаете. На даче у Дмитрия Евсеева настоящий парк из шаляпинских дубов. Все эти саженцы – внуки знаменитого потомка. Когда дуб спилили, инженер собрал желуди и попросил своего соседа по даче спасти дерево. Принес сюда и посадили. И посошел один. И вот он тут вот так вот и вырос у нас. Отца Ольги Бучневой назвали самарским мичурином. У него единственного получилось вырастить дуб. На плодородной земле дерево прижилось и вымахало больше своего отца. Сейчас 10 сыну легендарного дуба 17 лет. Ольга Бучнева считает, что их дача на восьмой просеке расположена в аномальной зоне. Здесь все растет и сюда тянет богатых и знаменитых. Ту березу посадил артист Евгений Леонов, который пребывал здесь в гостях у нашего соседа. И вот с тех пор вот эта вот береза так выросла. Она значительно моложе этого дуба. Дуб Ольги Бучневой трогать не будут, а вот внуков хотят пересадить в центр города. Саженец возьмут с фазенда Дмитрия Евсеева. Репортер опять возвращается к филармонии. Здесь инициатор всей этой затеи идет на совещание к руководству. Оно будет проходить за закрытыми дверьми. После Леонид Рафельсон озвучивает решение. Дубу около филармонии быть сотрудники филармонии предложили, в частности, сделать красную дорожку, которая поведет от клумбы, в которой высажен будет дуб, к торцу здания где будет мемориальная доска. Совсем скоро Леонид Рафельсон разрешит историческую несправедливость. И все будут довольны. Жильцы элитного дома продолжат радоваться хорошему виду. Самарцы увидят тот самый дуб и практически на своем родном месте. И, быть может, еще не один молодой и талантливый самарский певец вдохновится под зелеными ветвями эхом голоса Шаляпина.